Всем привет! Сегодня мы расскажем рецепт лучшего средства от бронхита и кашля. Возьмите лимон среднего размера, его нужно тщательно отмыть от воска. Для этого полейте его кипятком и промойте щеткой под проточной водой. Сделайте на цитрусе несколько проколов в разных местах и поместите в кастрюлю с водой, доведенной до кипения. Варить лимон нужно в течение 5 минут, после чего извлеките его и дайте остыть. Выжмите из лимона сок в граненый стакан или другую емкость объемом 250 мл. Извлеките косточки из сока. Добавьте 2 столовые ложки глицерина и перемешайте состав. После этого нужно добавить мед, чтобы заполнить оставшийся объем емкости и хорошенько перемешать средство. Полученный состав уберите в прохладное место и оставьте настаиваться на 3 часа. Разовая доза для взрослых составляет 1 столовая ложка, для детей 1 чайная ложка. Средство рекомендуется принимать натощак за полчаса до приема пищи. Если больного беспокоит сильный кашель, рекомендуется принимать препарат по столовой ложке 5 раз в день. В остальных случаях рекомендуемая дозировка столовая ложка 3 раза в день.